Друзья, всех приветствую! Хочу анонсировать свое новое видео, которое я записала. Оно называется «Алёшкины сказки. Костер». Вы знаете, меня саму очень затронуло, потому что там еще много, я буду записывать несколько разделов сказок одного автора, Светозара. Там очень много подсказок, мудрых подсказок. О чем эта сказка? Например, вот костер, да, который я вот последнее записала, я его, значит, выставила. Смотрите, пишите комментарии, какие осознания у вас пришли после прослушивания. Это аудио-видео. Осознание там такого плана, как наши предки понимали, да, под символом огонь, что понималось, как сейчас это надо понимать, использовать, да, для своей жизни, в своих начинаниях, в том числе, конечно, и для очищения. И вы знаете, я заметила такую вещь интересную. Это до того, как я прочитала эту сказку, этот рассказ-сказка, да, меня почему-то очень увлекло, «Вечный огонь», да, гуляла и как-то вот привлекала меня, мне хотелось подойти, то есть как наш дух ведет нас и через душу как бы направляет нас к тому, что мы хотим. И вот меня часто очень влекло к этому. Вы знаете, я получала, да, какой-то вот заряд энергии. И сейчас вот после того, как я записала, особенно это видео, я прям прочувствовала, что на самом деле этот огонь для нас, да, означает. Друзья, слушайте, смотрите это видео, пишите в комментарии свои осознания. Я вам желаю приятного просмотра, приятного прослушивания. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока-пока.